Решила сделать фальш-камин, чтобы возле елки поставить. Нашла на балконе от сушильной машины картонную коробку. Вооружилась пока чем-то. У меня всего нет. Завтра придет пистолет этот клеевой. И посмотрим. Может, я что-то сегодня смогу без него сделать. У меня там скотч есть. Вот, посмотрим. В общем, буду по ходу этой моей работы подснимать. Если что-то у меня получится, выложу, покажу. Вот так я что-то понаклеила. Сейчас думаю над низом и над верхом. Что это у нас? Листья валяются. А, это картон валяется. Сейчас думаю над низом и над верхом. У меня есть вот такой утеплитель. Вот, ребята, у меня вот такой камин получается. Пока мне кажется, вроде и вырисовывается ничего, такой нормальный. Осталось закрепить все хорошо. На клей посадить. Вот. Ну, как мне кажется, это была у меня самая легкая работа. Еще надо подумать, как это все снаружи преобразить, отделать. Или кирпичиками делать, или что. Кирпичиками я имею в виду из картона повырезать такие. По форме кирпичиков поприклеить. Посмотрю еще видео, какие там есть в интернете. Там тоже хватает мастеров каминных дел. Вот. Алис, положи ножницы. Надеюсь, у меня что-то получится. Приличное. В общем, сижу из картона, режу вот такие кирпичики. Начала резать. Смотрела интернет, много классных вариантов. Но мне кажется, из картона это самый бюджетный делать эти кирпичики. Ребята, обклеила я камин кирпичиками. Осталась внутренняя часть, середка. Вот. Сейчас хочу вот сюда приклеить багет. У нас есть, мы Дане сюда, когда ремонт делали, покупали багет под потолок. Но так его не использовали до сих пор. Вот. Я его сейчас попробую примастырить вот сюда. Вот такой багетик. Я его сейчас вот сюда примастырю как-нибудь. Я попробую, по крайней мере. Надеюсь, у меня это получится. Я не знаю, как отрезать мне ровно углы, но буду пробовать. Не горячо, выключи пока, дочь. Вот. В общем, я сама буду клеить тоже. Нет, я буду горячим пистолетом клеить. Вот. Попробую, в общем. Покажу. Вот, ребята, приклеила передний багет. Спереди, точнее, багет, не передний багет. Думаю, может быть, и снизу так сделаю. Посмотрю сейчас. Сейчас по бокам приклеивать буду. Отрезать, отмерять. Вот. Покажу все. Не переключайтесь. Получилась у меня вот такая конструкция. Насчет середки я еще думаю. Приклеила я багет вот здесь сверху. По бокам и спереди. И придумала вот сюда снизу. Вот тоже багетом. Здесь решила, не буду багет делать. С углами очень тяжело. У меня не получаются вот такие вот кривые косые. Но у меня есть шпаклевка. Я шпаклевкой зашпаклюю. Вот. Я не знаю, я еще хочу посмотреть, можно ли столешницу, вот этот утеплитель, как он называется, техноплекс. Вот. Можно ли его пошпаклевать? Если можно, то я зашпаклюю все. Нет, буду думать другие варианты какие-то. Ну, вот такая получилась штучка. Вот такой каминчик. Вот. Пока очень даже красиво. Ну, как мне кажется. Ребята, обклеила салфетками. Вот по той стороне видно колонны.
До отъезда была вот эта колонна поклеена, после отъезда я вот то обклеила. Внутри только не клеила, потому что внутри там я еще не придумала вот эту стенку. Вот. Пока нас не было, вот эта часть, конечно, высохла. И я решила, я когда салфетками доклеила, мне показалось, что я все испортила. Вот. И решила попробовать покрасить, чтобы понять. Не трожь. Да. И покрасила одну колонну, получается. Вот так это выглядит. Покрасила пока на один раз. Ну, не трожь, Алиска. Так что вот такой вид получается. Мне нравится. Я еще на раз пройду. Я вот эти, видите, тут остаются вот такие дырочки. Все равно после, вот такие дырочки после салфеток. Но я когда крашу, я еще раз в таких местах салфетками прохожу. Алиса тоже красит мне кирпичики на моем камине. Помогает. Даня периодически подходит, помогает. Я крашу вторую колонну. Вот вчерашняя стоит. Крашу сегодня свеженькую. Может быть, вечером буду покрашу по второму разу, а может займусь вот этой вот центральной частью. Середины у меня нет картона. Мне надо где-то найти картонную коробку. Пройтись по магазинам после нашего приезда. Солнышко. Посмотрим. Ребята, смотрите, доклеила я внутреннюю часть. Вот так он выглядит. Целиком. Внутри все поприклеила. Вот. Видно. Все у меня заклеено. В общем, ребята, продолжаю я свое вот это нелегкое дело. Обклеиваю салфеточками уже дно. Вот тут вот все сделала. Эти арочку такой ну, не придумала. Я же перед тем, как делать, много видео разных посмотрела в интернете. Ламинат я, ребята, нашла, но столкнулась с новой проблемой. Лобзик у нас на даче. И как я его буду пилехать? Не знаю. Еще сижу, видите, вот крашу на второй раз. Картинка вырисовывается все лучше и лучше. А вот лобзика нет. Ладно, будем думать и гадать.
Ребята. В общем, как обстоят дела? Я совсем забываю снимать. Прихожу работать и забываю. В общем, я уже сделала крышку из ламината. Кое-как его вчера тут резала. Резать нечем. В общем, мучилась как могла. Нашла на балконе, мы привозили болгарку. Я уж не знаю, какой там на ней диск стоял. Сначала попробовала пилить на кухню, но ванизма ужасная. И ламинат, он сжег этот диск, в общем. Но сзади, очень, кстати, я подумала, что я до этого резала этим, господи, как он называется? Канцелярским ножом, строительным вот этим. Вот эти вот края, которые вот узкие, у меня удалось разрезать. Ну, как я делала определенный какой-то надрез, потом просто ломала и получалось. Но некоторые вот так вот сломались. А вдоль у меня так не получалось. Сейчас, Алис, подожди. И я искала другой выход. Короче, пилехала болгаркой. Ванизма была на кухне жуткая. Я плюнула, решила что-то подумать заменить. Вот так надо же. Забыла камеру перевернуть. Ничего лучше я не придумаю, чем ламинат. Думаю, приеду, выйду на балкон и буду пилехать там. В общем, с горем пополам отпилила там. Думала, я задохнусь, потому что ванизма прям невероятная. И у меня возник теперь вопрос закрывать вот эти боковые щели. Вот. Так как мы идем по самому бюджетному пути, я заехала и купила, не знаю, как он правильно называется, плинтус, багет потолочный, такой пенопластовый, да? Вот. Короче, я хотя искала ровный, у нас тут в деревне нашей ровного не было, был для уголка такой. Короче, клею его шиворот на выворот, вот так. Нет, Алис, сейчас я приду, дам. Алиска ходит, конфетку просит. Клею вот так. Одну сторону, ну как одну, лицевую сделала, и вот торец. Тут у меня еще возник вопрос, как мне углы эти внешние делать. Кое-как с горем пополам я подогнала здесь этот угол. Вот, немножко у меня вот тут выступает. Я думаю обрезать, но это на самом деле не очень критично, поэтому, наверное, я не буду трогать. Подрезать. Думаю подрезать, но это не очень критично, оставлю так. В общем, уже иду к финишной прямой. Сейчас приклею еще вот эту сторону и буду красить. Вверх я тоже немножко хочу как бы затонировать этой же белой краской. Попробую, получится, нет, ну, не получится. Тогда буду дальше думать варианты. Сегодня у нас пятница, завтра Андрей выходной, завтра я ничего не поделаю, поэтому хочется завершить все сегодня. На бардак, друзья, не обращайте внимания, я тут работаю, вот. Поэтому вот такие пироги. Ребята, всем привет. Вот завершенный мой камин. Как мне кажется, у меня все получилось. Я его поставила на место. Вот так он выглядит. Я его уже украсила. А в этот портал поставила свечи с имитацией огня, мерцающие. Верх я покрасила этой же краской, но не рекомендую так делать. У меня это обычная акриловая, потолки там ей красят такая. Вот. И где-то что-то, но она сцарапывается, вот видно. У меня тут дети что-то ложили и сцарапнули. Вот, поэтому так не очень, ну, так не рекомендую делать. Я хочу попробовать купить лак в баллончиках без запаха и сверху пройду лаком. Не знаю, попробую. Я имею в виду, пройду лаком только столешницу. Вот, надеюсь, что держаться тогда будет